Группа, состоящая из десятка их сотрудников федерации и примкнувших к ним людям различных специальностей, пошла в атаку. 25 августа мошенники организовали, прикрываясь договоренностями с Министерством молодежи и спорта и нарушая действующее законодательство Украины, собрание граждан Украины, которое, обманув всех, назвали конференцией Украинской Федерации фигурного катания на коньках. Публикуя, а затем снимая релизы о своей попытке рейдерского захвата федерации, мошенники пытаются создать видимость масштабности их аферы. Мошенники обманули и обманывают не только спортивную общественность, спортсменов, юных фигуристов и их родителей. Они пытаются и, пыта, и пытались, и пытаются обмануть официальные власти. Пользуясь поддержкой ангажированных действующих и бывших государственных чиновников различного уровня, группа мошенников продолжает развивать эту аферу. Так что же стоит за, что же стоит за этой попыткой рейдерского захвата Украинской Федерации фигурного катания на коньках? У этих людей есть имена, у этих людей есть фамилии людмила михайловская бывший вице-президент украинской федерации фигурного катания бывший президент бывший директор спортивной школы лидер макарова анастасия бывший генеральный секретарь украинской федерации фигурного катания действующий замдиректора школы фигурного катания лидер медведева ирина бывшая сотрудница украинской федерации фигурного катания ныне судья международной категории федерации азербайджана Петрова Ольга Владимировна, директор школы фигурного, бывший директор школы фигурного катания на коньках «Сюита». Амирханова Марина Олеговна, сотрудница школы «Лидер», бывшая главный тренер Министерства по спорту по фигурному катанию. Ее супруг Амирханов Данил Асхатович, сотрудник Министерства спорта. Балков, представитель нашего, нашего судейского, экс-представитель нашего судейского корпуса, который тоже участник этой же группы. Кстати, по утверждению организаторов псевдоконференции, при реализации рейдерского захвата они опираются на очень влиятельных людей в украинской власти. Это обеспечивает им широкий доступ к определенным ресурсам.